Сонь, а как мама чихает? А как мама чихает? Ну не так же. Ты позируешь? Как мама чихает? Неправда, не так. Как мама чихает, скажи. Как? Говори, как мама чихает, скажи быстро. Как мама чихает? Соня. Ну? Ну так что, ты скажешь? Как мама чихает? Как? Как мама чихает? Как мама чихает? Да, я подержу, а ты показывай. Как мама чихает, Сонь?